я не могу тебе ничего сказать. Я не могу тебе сказать. Я не могу тебе сказать. Во-первых, сегодня уже у нас есть сведения, что 9 участков на востоке, 9 округов на востоке открыты. от минимума 30% населения имеет возможность продолжить. И это делается усилиями украинских правоохранительных Это очень важно. Петр Алексеевич, а как вы думаете, вы победите в первом туре? Я думаю, что в первом туре победит украинский народ. Это... И украинский народ устал ждать, когда наконец-то закончится война, когда наконец-то закончится хаос, и когда наконец-то в стране власть начнет наводить порядок. Я думаю, что это вот да. это. Посмотрите, какая явка, а правда впечатляет. Это самый лучший шоколад. Самый лучший шоколад Украины.